Ми перериваємося на Скайп-Связь з Харковом. Анастасія, добрий вечір. Добрий вечір. Добри вечір. Анастасію, так, у нас тема ефіру. Сьогодні як все-таки ми маємо вирішити конфлікт на Сході. Але, мабуть, ви як е, безпосередня учасниця сьогоднішніх подій, розкажіть, що трапилося? Що було сьогодні? Ну, Сьогодні, вчора наші ОГА, ну, Ми там стояли, е, нас питали штурмувати. Очень много было ранено. И я хочу заметить, что мы мы абсолютно мирно настроены, мы настроены на переговоры. Простите, простите, Анастасия, сейчас э, зрители не понимают, кто мы. Объясните, пожалуйста. Э, ну, юго-восточный юго-восточное восстание, люди да. Харькова. Да, да все То услышали. То есть объединение Юго-Востока, мы Харьковчане. Да, услышали. То есть те Харьковчане, которые просят, чтобы их услышали. Да. Все то мы есть поняли. мы ни в коем случае не хотим никаких кровавых сценариев, поэтому мы только за мирные переговоры. Я хочу обратить внимание, что сегодня были провокации со стороны правого сектора. То есть у нас очень много раненых. Мы первые никогда не идем на конфликты. То есть нас реально пытались вот, ну, я, я говорю то, что я сегодня видела. А расскажите, видела... Как, как эти провокации проходили и насколько они кровавые были? Я видела людей и с пробитыми головами, и, и когда их глаз, что-то у мужчины с глазом было, то есть, ну, и, и со стороны правого сектора и коктейли какие-то молота кидали, я вот видела, бутылки летели, хотя там и женщины, и дети там были, ну, возле ОГА, вы представляете? То есть, ну, то есть... вы уверены, что люди из правого сектора предприняли попытку штурма администрации? Да. Да, вот какая, ну да, хотели, видно, штурмовать, ну вот, или спровоцировать на что-то, но их прогнали, слава богу, но, ну, тем не менее, э, пострадало очень много людей. Я понял, а скажите, я хочу, да, да, Анастасия. Я хочу обратить внимание на двойные стандарты, о чем я всегда пишу. То есть, ну почему митинги Евромайдана, которые были со стрельбой, коктейлями молота и кучей трупов, это мирные митинги. А наши митинги Юго-Востока, когда мы просто стоим, шествия какие-то, без баррикад, без драк, без убийств, коктейли молотова, это агрессивный экстремизм. То есть, мы реально настроены мирно, только мы хотим, чтобы нас услышали. Почему а... в Киеве можно было сжигать и расстреливать безоружных беркутовцев, а в Харькове, когда еще... Тогда был плод, то есть он защищал реально харьковчан, они були как ну Анастасія. І... Ми готові вас почути. Скажіть, чого ви вимагаєте? Ми зараз требуем проведення референдума. Ми тоже, мы, за мы не хотим сейчас как раскола, Потому нас называют сепаратистами. Но хочу обратить внимание, что когда флаги Евросоюза были на Евромайдане, это, это считалось как евроинтеграция. Сейчас же наши флаги российские, три символизируют нашу, что мы желаем дружить и сотрудничать с Россией. Мы за таможенный Союз. Мы хотим. Россия, Украина, Беларусь, это... Это три братских страны, и мы не хотим эту связь разрушить. То есть наш триколор — это не есть сепаратистские настроения. Мы просто хоть, показываем, что мы хотим э, дружить с Россией. Мы сейчас требуем проведения референдума. Почему? То есть, как вы видите, из всех комментариев с Запада и Востока они очень сильно отличаются. То есть я неоднократно убеждалась, что на Западе очень много русофобов живут. Очень много. Даже вот это бандерское движение, они вот это шествие москалей на ножи, извините. Это страшно, поэтому федерализация, я думаю, нам поможет. Во-первых, я думаю, что каждая федерация сможет сотрудничать с кем хочет. То есть, пусть федерация Западная сотрудничает с Евросоюзом, если они так хотят, а мы Восточная федерация, Юго-Восточная с Россией. Я хочу заметить, что все наши предприятия на Востоке завязаны на сотрудничество с Россией. То есть, если нас разъединят, мы просто это будет смерть нашей промышленности. Вы понимаете, наши люди. Будуть листики з дерев'я кушать, на негде буде працювати. Анастасія, зараз... а як ви ставитесь, скажіть мені, до того, що от просять, ну ви називаєте це сепаратистами, давайте говорити сепаратисти. Сепаратисти просять від миротворчих військ російських на територію Донецької області. Як ви до цього ставитеся? І yeah. з якою метою? я хочу отметить, что люди это делают от безысходности, потому что мы реально боимся провокации правого сектора. Они вооружены. Наших в Харькове двоих ребят убили, когда, когда на митинге 9 марта были провокации со стороны правого сектора. Наши ребята пошли на Рыморскую. Они были безоружные. Оттуда стреляли из оружия, и наших двоих ребят харьковских убили. Реально это страшно. Я хочу заметить, что на 1 марта тоже, когда э, был штурм, э, если вы в курсе в Харькове, когда освобождали, я лично видела, как стреляли э, вот те, кто захватил тогда, а, из правого сектора я лично видела, как стреляли из, со второго этажа, но этого ни по одному украинскому каналу не показали. Переворачивать, что мы агрессивны, мы сепаратисты. Понимаете? А правый сектор у нас ангелы во плоси. Поэтому мы реально боимся правого сектора. И в Донецке видно от безысходности, наша власть нас не слышит, они против нас хотят войска вести. Извините, у кого им просить защиты, у кого нам просить защиты. Конечно, люди просят э, помощи у братского государства. То есть... Потому что наша власть сейчас нам не друг. В принципе, Анастасия, ну давайте как-то подведем итог вот всего сказанного. Вы, э, насколько я понял, больше всего опасаетесь присутствия правого сектора, ну или других националистических организаций. Да, во-первых, да, правый сектор, э, который никто не контролирует. Это это неонацистские вообще группировки. Они вооружены. Хочу заметить, что они вооружены. У нас ни у кого нет оружия. Наши наши ребята у них ни у кого они никто не вооруженные. Во-вторых, это власть. Я хочу заметить, что мы не считаем эту власть легитимной. Извините, когда Майдан стоял там и отвечал за всю Украину, кто выбирал эту власть? Юго-Восток ее не выбирал. Извините. Нас Анастасия, эту власть еще никто не убирал. Влада будет убираться. У нас будут выборы еще. Нет, Вы мы не что не признаем эти выборы легитимные. Выборы у нас должны быть в 2015 году. Понимаете, в чем суть? Мы не признаем эти выборы легитимными. В аппетит Конституція Україна Анастасія, Анастасія, это... Анастасія, чекайте, ніхто ж нікого зараз не обирав. Рада mm -hmm. залишилась та сама, яка і була. Просто, просто зараз є поки що виконуючі обов'язки президента і обрали нового прем'єр-міністра. От і все Верніше, не обрали, а поставили виконуючим обов'язки. Тобто, где написано в Конституції, що чоловік може займати должности Исполнительная власть и законодательная власть. Извините, наша конституция уже так растоптана, как больше некуда, дальше некуда, вы понимаете? И теперь они будут ссылаться на что на конституцию. Да вы посмотрите, что у нас творится. Они теперь говорят, что рада. И когда у депутатов угрожали, они там, многие с партии регионов тоже там перешли, как там говорили когда-то была такая информация, что якобы они вынуждены голосовать за те законопроекты, потому что им угрожают. То есть мы тебя, если ты не проголосуешь, мы тебя выведем на Майдан и там с тобой разберутся. Вы понимаете, в чем дело? Это депутаты такое говорили, да? Это было, да, был такой вот, да, я не сомневаюсь, что такое может быть, потому что к власти пришли люди, которые никогда бы в жизни не пришли к власти законным путем. Анастасия, ну, хотел бы заметить, что, в принципе, эти люди всегда находились в Верховной Раде. Ну, не всегда, во всяком случае, с 2000... Но они не были большинством. Да, они были большинством, стали большинством, ну и вот так вот Ну вот закон, они бы никогда не были большинством, вы понимаете? Да, Анастасия, хотела вас узнать, вот на эту минуту, как ситуация в Харькове? Ну, пока никто не звонил, то есть я прошу ребят держать меня на связи, то есть ну пока никто не звонил, поэтому а... сейчас когда я уезжала, было тоже опять собирались там какие-то, вроде э, ходил слух, что правый сектор опять хочет активизироваться, собирается возле памятника Шевченко и опять начи ну, хотят какие-то провокации устроить. Анастасия, скажите, на данный момент, насколько я понимаю, э, государственное учреждение так и продолжает оставаться под контролем э, патриотических сил Юго-Востока? Да, да, мы ждем, когда к нам придут на переговоры. Сегодня никто, они боятся, что ли, нас? Почему не боятся тех людей, которые Там никто, там все безоружные, там все люди хотят переговоры, хотят мирно решить эту ситуацию. Так, хотят, да. чтобы нас услышали, почему им так трудно сделать референдум? Почему? Скажите, какие-то ультиматумы выставлены в э, власти? Ультиматумы? Да. Э, то есть, э, насколько я понимаю, что требуется проведение референдума 11 мая, то есть как и в Донецке. То так. есть... Э, 11 мая. Все, в принципе, на данный момент понятно. Анастасия, спасибо большое, что позвонили, спасибо, что ну, прояснили ситуацию, э -э спасибо, что ну, дали больше понимания о происходящем в Харькове. Спасибо вам большое, звоните и рассказывайте. Анастасия.